Нет большего греха, чем царской воле ослушаться. Ибо написано, всякая власть от Бога. Государь, что с тобой? Государь, приехал. Приехал. Филиппушка, родной мой, приехал. Ведь это знак мне. Будь тебе митрополитом. Образумся, государь, какой я митрополит. Государь! Государь! Полк сдан! Город сдан, всех на кол посажу. Опомнись, государь. Никого не пощажу. Прекрати казнь языческую. Вершится воля Божия. Не воля Божия, свою творишь. Слишком много этого попа стало. Государь перед тобой, владыка. Не вижу я государя. Не могу узнать его. И в одеждах этих, и в делах его. Не прикословь державе нашей. Не то постигнет тебя гнев мой. Великий грех творишь, государь. Ради, владыка! Как страшный суд на земле творится! Чего ты с державой творишь? Если бы свету показал, что ад мы несем в себе. Филипп! Не противься воле моей! Нет! Я не трополита! Милуть их! Милуть. Уж я и грешник, как человек, но как царь-то я. Праведен! Стой, вернись! Филипп! Благослови меня. Уходи, Лисвей. Нет тебе моего благословения.